Добрый день, дорогие мои друзья. youtube.com Мила Гурзуф. Подписывайтесь, ставьте плюсики, 100 баллов сегодня. Сегодня замечательный день. Сегодня, дорогие мои, день благодарения. И это не просто такой день, это необыкновенный день, дорогие мои. Сегодня в этом доме собрались все родные, все родственники. И мне очень приятно сегодня быть в этом доме, дорогие мои. Я очень люблю камин. И хочу вам сказать, что вот в этот замечательный день, однажды, когда-то, когда в первый раз люди высадились на берег вот этой сегодняшней замечательной Америки, и были трудные времена, были сложные времена у этих людей, и они чуть не умерли с голоду. И потом произошла встреча с древними племенами индейцами. Ну, в общем, вот это все, вот это всю историю, предысторию, это можно загуглить и узнать более подробно всю информацию, дорогие мои. Но самое главное, что это день сегодняшний. Где бы вы ни были, дорогие мои друзья, в каком краю вы бы ни жили, но нужно свято беречь свой край, свой дом, свой очаг. И чтобы вот этот огонь, он никогда не гас. И чтобы этот огонь наполнил ваши души теплом, любовью, дорогие мои. И чтобы не поднималась рука оскорбить рядом стоящего человека, и не дай Бог убить его. Мир сложный сегодня. И я хочу вам сказать, все в ваших руках, все в наших руках. Сохранить этот прекрасный мир и сохранить вот этот огонь в этом камине. Я нахожусь сейчас в этом доме. Это дом, можно сказать, моих родственников. И я очень рада, что сегодня здесь все собрались в любви, в признании друг другу в любви. Сели за общий семейный стол у хорошего домашнего очага, помолились Господу Богу в первую очередь с благодарностью, что сегодня, в этот замечательный день, они находятся все родственники, все родные и близкие, все друзья, пребывают в любви и находятся рядом с друг другом, поддерживая друг друга в любой жизненной ситуации. Итак, дорогие мои, в моей душе просто сегодня такое вот особенное состояние. Вот, вы знаете, глубокая радость. Моя душа действительно наполнена этой радостью, этой любовью. И я хочу сказать, что я очень рада, что я нахожусь на земле американской, в семье моей дочери, в семье близких родственников. На сегодняшний день я счастлива, и я самый богатый человек. И хочу вам тоже пожелать, дорогие мои друзья, берегите свой домашний очаг. Пусть вот этот огонь придет каждому в ваш дом
согреет его теплом, уютом и наполнит ваши сердца любовью, дорогие мои, чтобы вы были все счастливы. День Благодарения – это американский праздник, но по традиции, где бы ни находились американские жители в командировке, в работе, в туризме, путешествующие, рядом с ними друзья, которые тоже приветствуют их. Все обнимаются, целуются и говорят о самом сокровенном, дорогие мои. Я очень счастлива, что я сегодня именно в этот день нахожусь в этом доме со своими родственниками. И пусть всегда вот то, что сегодня я испытываю, вот я делюсь с вами, пусть всегда в душе будет вот эта радость. И не угасает она никогда, дорогие мои. Будьте счастливы. Пусть в ваших семьях рождаются новые поколения. И эти новые поколения вот этот несут этот огонь счастья, тепла, благополучия. Из поколения в поколение передают, чтобы мир процветал на нашей любимой земле. И чтобы мы были все счастливы. Будьте счастливы, дорогие мои. Я очень рада, что вы сейчас в эту минуту были со мной. Спасибо вам за эти минуты, проведенные вместе.